Мы едем в село Лиманка, это возле Одессы. И там находится наша солнечная станция на 17 киловатт. Мы находимся в селе Лиманка возле Одессы. Это у нас солнечная станция на 17 киловатт. Солнечная станция установлена на базе инвертора немецкого Костал и фотомодулей Монокристалл Ryzen. Станция стандартная под зеленый тариф. В основном мы такие станции устанавливаем для заработка. Из-за того, что крыша имеет два разных угла, вот мы видим сверху там 35 градусов и на это 10 градусов. Плюс есть еще у нас восточная сторона, то есть два угла, три стороны света. Нам из-за этого понадобился инвертор на три трекера. Место у нас ограничено было. Мы использовали продуктивные фотомодули Ryzen на 320 Вт мощности. Это монокристалл. По минимальным подсчетам эта станция может выработать 21 тысячу киловатт в год. И мы посчитали, что при потреблении этого дома порядка 3500 киловатт в год доходность составит около там, более 3000 долларов данной станции, что позволит окупить ее там, за порядка 5 и 5,5 5 лет. В округе вот даже рядом Через забор у соседей есть уже станции, и клиент, соответственно, увидел, заинтересовался, изучил вопрос. Потом они связались с нами, мы им объяснили, рассказали, вот таким образом это переросло в такой проект. месяц назад мы начали процедуру подключения зеленого тарифа и уже на этой неделе будет установлен счетчик РЭСом. Станция может запускаться уже после того, как будет установлен счетчик, она уже будет работать и как бы зарабатывать деньги. Но после этого еще два месяца уйдет на процедуру подключения зеленого тарифа, подписание договора, но это уже как бы формальность. Эта станция полностью перекроет потребление клиента с излишком. То есть клиент в РЭС ничего платить не будет. Потому что потребление дома порядка 3500 в год киловатт, а производительность станции порядка 21 тысячи киловатт. То есть никаких платежек уже не будет. Клиент доволен установкой станции, доволен сроками, как ребята работали, все делается аккуратно. Вот. И сейчас клиент просто уже в ожидании первых платежек, хочет уже на себе проверить, как это, как это все выглядит, и пощупать и посмотреть. Если вы задумывались об установке солнечной станции, просто набирайте наш номер. Либо подъезжайте в офис по адресу, который указан на экране.